В гостях у нас сегодня вице-спикер законодательного собрания Свердловской области, секретарь регионального отделения партии Единой России Виктор Шепти. Виктор Анатольевич, здравствуйте. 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 Ну и говорить, естественно, будем мы прежде всего о политических новостях, о перестановках да. на самом верху у нас здесь, в Свердловской области, губернатор Александр Мишарин ушел в отставку. А сейчас, насколько я понимаю, вы ЗАГС Собрания и Единая Россия ведет активные консультации относительно того, кто а, в. В будущем, в дальнейшем возглавит Свердловская область. В этом смысле, естественно, первый вопрос, какая работа сейчас ведется и что дальше, какова процедура? Да, безусловно, спасибо, что вы вообще вот затеяли, как говорится, вот этот разговор, потому что люди действительно спрашивают, и многие слышали, что там будет меняться. И по процедуре процедура. многие путаются, как действительно это все Да, на сегодня быть? у нас действуют законы, я бы вот в двух словах, может быть, не вникая в какие-то там тонкости, остановился бы на процедуре. Сейчас действует так, норма закона что в случае ухода в отставку губернатора в течение 14 дней партия которая набрала наибольшее число голосов на ближайших выборах законодательное собрание предлагает не менее трех кандидатур Но выборы которые состоялись у нас в 2011 году в конце в законодательное собрание больше всего число голосов набрала партия единая россия поэтому и от партии единая россия будет три кандидатуры которые Президент рассмотрит... Э... Вы вносите три кандидатуры, президент ну, мы, решает, вот давайте тоже мы. и какую то это, одно, да, определен... да, да, да. У нас определено так, что региональное отделение и участвует в консультациях, и реально я скажу, что эти консультации ведутся, здесь я не буду, как говорится, лукавить там или что-то скрывать, э, но решение принимает президиум Генерального Совета, то есть высшее руководство партии вносит. Ну, это, это видали, традиционно приезжает да. руководство партии к президенту, официально вручает представление на всех кандидатов и... После этого президент определяется. Вот он определится, Владимир Владимирович Путин, и в ЗАГС будет направлен документ, который внесет уже одну кандидатуру из этого списка. И мы будем на заседании законодательного собрания принимать решение о наделении гражданина России полномочиями губернатора Свердловской области. По нашему уставу, который, норма которого тоже вступила в силу, это срок 5 лет. Полномочия губернатора. Полномочия губернатора сейчас 5 лет, да. 5 лет. Кстати, утверждается обычным большинством или две трети. Простым большинством. большинством. Это прямо не, непосредственно определено федеральным законодательством. Тройка, та, которая пойдет на утверждение к президенту, она уже сформирована, потому что разная информация и вчера ходила, и сегодня продолжает. Можно я расскажу маленькую, короткую историю? Мы сегодня с Любовантиной Бабушкиной отсидели, с председателем заксобрания и обсуждали, ну, как примерно там. ЗАГС собрания организовать работу в случае внесения кандидатуры. Она говорит, слушай, а там же уже вот какие-то даты называют, все. Я говорю, Людмила давайте почитаем газету, может там уже все написано. Я спокойно... Это Нет, в газетах шут, уже куда... пишут, кто станет губернатором, кроме да, да, я спокойно отношусь к той информации, ну потому что реально Свердловчан интересует этой и все-таки исход этой работы и кто возглавит область. Потому что, безусловно, мнение большинства населения должно быть учтено в данном случае. И для этого как раз вот депутаты то и консультации проводят в том числе. Но... Мы я бы не стал комментировать до того, как этот список будет озвучен. Ну, то есть, Мне пока кажется, он это неэтично. не окончателен. Если ну, он и есть. В ближайшее время я вам выдам маленький секрет: два-три дня э, здесь уже будет полная ясность. Правда ли, что все-таки уже на следующей неделе кандидатура будет внесена и, соответственно, утверждена, ну или не утверждена? Такое тоже, наверное, нельзя исключать. Вся я говорю небольшой секрет выдаю, что по партийной линии я просто немножко знаю, какая будет процедура, потому что региональное отделение да. участвует в консультациях и график тоже я знаю. Это два-три дня. Сколько будет президент, это уже зависит от Владимира Владимировича, и здесь э, не буду ничего говорить. Ну, в любом случае до 1 июня должно произойти, потому что в противном случае уже вступит в силу закон о прямых выборах губернаторов, и все, и вот эта да, ну, о которой срок, вы говорите, срок, она срок, уже не срок будет работать. Срок достаточный, и во все там э, нормы, как говорится, э, по срокам э, мы укладываемся. А, фаворитом вот этой гонки э, чаще всего называют Евгения Куйвышева, который до последнего времени был э, полпредом президента на Урале. Сейчас он временно исполняющий обязанности mm -hmm. губернатора. Вы с ним уже консультации проводили? И вообще вы лично с ним так, знакомы ли и насколько и Как вы его оцениваете? Евгений Владимирович сейчас исполняет обязанности губернатора. Э, ну до той поры, пока заксура не наделит, как я уже о чем говорил. Либо его, либо кого-то другого. Да. да. Э -э -э и нам доводилось и при в предыдущем его статусе в статусе полномочного представителя президента достаточно много вопросов решать, потому что полномочный представитель он достаточно в рамках своих полномочий, скажем так, по федеральной повестке и по тем вопросам, которые решаются на территории Уэльса, в том числе и вопросам связанным с политической структурой мы общались и Член партии, угу. Единая Россия, поэтому он это подчеркивает, кстати, и тоже и на, здесь определенное у него видение, да, как строить работу есть. И вот сейчас в статусе его уже как исполняющий обязанности губернатора тоже общались, поэтому понятный для уральцев достаточно понятный человек. С положением дел в регионе знаком он владеет, Украины. да, и вот я считаю такие такие достаточно выверенные шаги в том, что он вместе с Александром Сергеевичем Мишариным, они и правительство то собирали, и определенные какие-то моменты передачи, он понятен. Видно, что он преемственность в данном случае налицо. Спасибо вам большое. Я напомню, что в гостях у нас был сегодня Виктор Шепти, вице-спикер областного законодательного собрания, секретарь областного отделения партии «Единая Россия» в Свердловской области. До свидания и удачи.